Глядачі надовго запам'ятали цей діалог оперативників муру з легендарного фільму Місце зустрічі змінити не можна. Прем'єра фільму відбулася 10 листопада 1979 року на день міліції. П'ять вечорів. Мільйони людей сиділи біля блакитних екранів. Коли йшов фільм, в Україні було зафіксовано рекордний мінімум злочинів. Для багатьох акторів ролі в картині стали візитними картками. Був серед них і український актор Олександр Мілютін. Ваня Пасюк з відділу «Жеглова». Ваня Пасюк, займісь. Усе правильно, усе справедливо. Бо документи гражені, треба носити з собою. Він зіграв колоритного оперативника українця, що розмовляє рідною мовою. Сказані ним фрази, одразу ж пішли в народ. Тоді як насправді актор був росіянин і походив із роду кубанських козаків. Усього готово. Можна. Сідайте отутички. Це поїнятиє. Там сідайте. Це подставне. Жінка груздова ждет. Відкрите лице добродушного українця Мілютіна запам'яталося глядачам не менше облич головних героїв. Все житья его будут вспоминать именно за ролью у этой картине. Хотя на тот час за спиной 33-летнего актора их было уже 50. Саша хороший актер, правдивый, но как-то с с ролями настоящими у него в кинематографе было. Профессия актера, она всегда зависимая. Тут лотерея, или попадешь, или не попадешь. Про життєву лотерею актора з теплими очима Олександра Мілютіна у спогадах колег. Ну що там начали, що ли? Начали. Олександр народився 8 грудня 1946 року в Одесі в робочій родині. Пізніше сім'я переїде до Києва. Та Одеса, море залишаться для нього такими ж рідними, якою згодом стане столиця. Вот футбол футболом, кричал Одеса, мама, ждет победа «Динамо!» Після школи Олександр пішов до ПТУ, здобув спеціальність монтажника-зварювальника. Там же захопився художньою самодіяльністю і, закінчивши навчання, вирушив підкорювати кінематографічний олімп в ДІК. У 1965 році 19-річний Сашко став студентом останнього курсу видатних акторських наставників Бориса Бібікова, відомого професора Соколова із фільму Приходьте завтра та його дружини Ольги Пижової. Їх індивідуальний підхід до кожного студента пробуджував у молоді уяву і смак до характерності. Розраховувати на допомогу незаможних батьків Сашко не міг. Жив на одну стипендію. А між уроками фехтування, верхової їзди та інших тренувань встигав підпрацьовувати в масовках, що давало і гроші, і практику акторської майстерності. Я говорючі будете? Фашистські. О. А ти думав свої? Сукинь ти син? Іди ти, барахло. Я пленний. Що ти сказав той дівчині подлюга? А пусть она понімала. По закінченню в діку молодий актор мав спортивні розряди з греблі, боротьби, кінного спорту і послужний список щонайменше з шести картин. Роль гори злодія Семена Панькова в комедійному детективі про сільського міліціонера Аніскіна навіть дала Олександру деяку популярність, бо працювати там пощастило з Михайлом Жаровим, фільми, з яким глядачі любили і чекали. Розкажи, як ти блідеш ацовською честь. Да чого ти говориш? Ви самі все знаєте. Взагалі, я один одінвався виноват. Арестовуй мене. Я Яніск багато однокурсників Олександра тоді говорили: це другий Борис Андрієв, що дуже тішило актора початківця. Для нього Андрієв був взірцем, Саме любов до цього актора пізніше стане для Олександра щасливою перепусткою до фільму Місце зустрічі змінити не можна, а ще його захоплення читати слова навпаки, справа наліво. Почавши з окремих слів, Сашко міг будь-який текст прочитати у зворотньому напрямку, та станеться це через 10 років. А поки що, майже випускник Мілютін з нетерпінням очікував свою першу значну роль. Мало хто знає, що на студії Горького запустили сценарий о жизни Федора Шаляпина, великого русского певца. И вот молодого Шаляпина должен был играть Саша Милютин. Саша Милютин, но ну, это один к одному молодой Шаляпин по внешности. Этот голос, эта манера разговаривать, такая свысока, это фактура. И он был очень счастлив, когда его утвердили. Но Актор зрилого Шаляпина Мав спевати голосом ведомого на той час баса Эта картина Не состоялась, потому что Певец, во-первых, свои условия поставил И во-вторых, там не пропустили Еще по идеологическим соображениям Там была большая акцентировка Что Шаляпин Не принес советскую власть Он уехал за границу И там он состоялся как мировой певец Была бы она снята у него сразу было бы имя. Вот что такое актерская профессия. У 1969 році Александр Милютин повертається до Киева и стає штатным актором киностудии имени Довженко. Большой, красивый, яркий, породистый, добротный, могучий, такой великан. Федя. Но когда вы еще учились, вам нужна была консультация, и все было понятно. Ну, а теперь-то что? Я чувствую, что вы для меня... Да что вы чувствуете? Вы все время ходите за мной. Куда я, туда и вы. Тут как тут. Нельзя же лишать человека свободы, правда? Просто я... Мне галстук нужен. Этот ничего? Ничего. Очень хороший, если вы собрались на похороны. Я чувствую, вам без моей консультации никак не обойтись. Вот, примерьте этот. Думаешь, ты что, из галстуком не умеете обращаться? Ох, Федя, Федя. И что мне с вами делать? Просто ума не приложу. Что бы он ни играл, Милютин, он всегда был заметен. Всегда был заметен. Ну что же, в моем лице управление кадров данного аэрохозяйства не возражает против вашей кандидатуры. Начальник аэродрома в моем же лице подтверждает решение отдела кадров. Можешь хватит трепаться. Пожалуйста, вот наши лошадки. Когда они ремонтируются, летают. Когда не летают, ремонтируются. Иногда ремонтируем прямо в полете. Заявление об уходе сейчас будешь писать или до завтра погодишь. Він багато працює в кіно. Правда, грає здебільшого епізодичні ролі моряків, шоферів, будівельників. Але сприймає це за не менш важливу роботу. Вважає, що недостовірний актор за спиною головного героя провалить і сцену і картину. Милюкін це Милюкін приїхає, Милюкін зіграє, прилітить, кого там треба Железобетонщика, кого там інженера, кого там треба? Він зіграє. Я говорю, ну що жому таку маленьку роль? Нікола каже, ти розумієш старик. он должен или главную роль играть, чтобы вокруг него все это было, или маленькую. Почему? Потому что он очень много на себе тянет, хотя он ничего не делал. У него были роли без слов. Вот это глыба, вот он садился, знаете, как он это любил. И все, там любовь, там разыгрывается, я не знаю. И сидел Саша. И все смотрели на Милютина. Даже тот же Быковский фильм. В бой идут одни старики. И Быков говорит, дайте мне такую актера, чтобы я мог точку поставить. И посадили Сашу. Немец мужчина серьезный. Но вот то, что они горят за милую душу, это вот как раз молодыми надо объяснить. На них ведь рассчитана вся эта шумиха с размаленными тузами, драконами ну и прочей нечистью. Расчет на психологию. Запугаешь до боя, сразу преимущество. Его запугаешь. Актор Милютин жадебно стоя до будь-якой работы. Каждый персонаж ему интересен индивидуальным характером раскрытый, який бачить своїм мистецьким завданням. вишен за карьерное ростание Александр вважав порядное ставление до людей. Это снимал с покута чужие грехи, искупления чужих грехов. И на какую-то из ролей пробовался вот Сашу и еще один актер, который очень мало снимался. Его попробовали и ну актеры же тоже понимают, попал не попал и чувствовали скорее всего, наверное, Сашка пойдет на эту роль Билютин. Скоріше всього піде. І так і покойний Іван Васильович Миколачук сказав. Сказав, що щось таке в нього є від Карпенка Харого, він такий з вусами має бути, здоровий людина. але дуже добрі, красиві очі в нього. Оце має бути в милюті. І Саша об этом здався. І от подошов йому актер актор, говорить, Саша, повієш, у мене ситуація тяжела, я супругу потеряв. работы нету, говорит. Ты бы не мог как-то вот, ну как это можно сделать, чтобы как-то так не ты, а я попал. Ну и Саша подошел к Петпалову и говорит. Валера говорит, я не буду перед тобой лукавить особенно. Возьми на эту роль его. Он и тексты знает, он уже в материале. Тебе не надо с ним очень долго возиться. А у меня вот такое-то, такое-то, такое-то там. Другие какие-то дела в кино и так далее. И впервые я своими, знаете, наивными глазами увидел, как актер отдает свою роль кому-то. Будучи молодым актером, он еще не был такой, знаете, перенасыщенный этими ролями. Очень добрый человек. Всегда от Саши веяло каким-то таким теплом, добром, неконфликтностью, порядочностью. Милютин с терпением ставился до будь-яких экстремальных умов съемок и важко сносил неповагу до организации работы актерской работы. Какой же вы... Какой есть переделывать позы. На снимальному Майданчику Александр Зустрина и свою дружину, актрису киностудии Довженко Галину Нихаевскую. Я ее всегда любовалась. Это выточенная фигура. Это потрясающие синие глаза лучезарные. Это улыбка, эти зубы белоснежные. Этот голос удивительный. Она музыкально одаренная была. Как дела, девочки? И они с Сашкой первое время, это было счастье. Мы видели, как они просто порхали около друг друга. Вот было ощущение абсолютного удовлетворения от этого союза. Всегда была какая-то радостная совместная жизнь. Какие-то путешествия, какой-то отдых вместе. Та планы счастливого майбутнего подружья зруйнував прикрытый выпадок. Авария, в яку потрапила Галя по дорозі на съемки. Она голосанула, думала, скорее там на самолет, не опоздать. Газик перевернулся, и у нее был перелом позвоночника. Может быть, там не совсем такой уж перелом, но врачи вообще говорили, что у нее ноги двигаться не будут. Около нее сидел день и ночь Милютин. Галя плакала, что больше не сможет ходить. Александр заспокоивал, я буду носить тебя на руках. И как ни парадоксально, Галка встала она ходила с болью, скрипя, конечно, зубами от боли. Но ей сказали, что детей у нее никогда не будет рожать, нельзя. И вот тут у них и началось. Это рыдание, стенания Гали. Это жуткая тоска Саши, который уже друзьям говорил, я думал, у меня будет полный дом детишек. А завели собаку. Они ее везде с собой брали. На съемку с собой экспедицию с собой. Она, конечно, но как член их семьи была. Саша очень любил собак. И у нас был такой один друг в театре киноактера Боря Александров. Ну, а как актер? Съемок нет. Молодые. Жизнь бурлит. А, поехали, говорит, к Боре. А он жил в Тетереве, это Киевской области. У него была своя такая хатка, речка была, можно было рыбку половить, расслабиться. А многие уже у Бори было. И все говорят, ты понимаешь, старик, у него хорошо. Говорит, сука, такая собака, говорит, что вот понимаешь, мы боимся. Нам кажется, каждую секунду, она вот сейчас на нас запрыгнет. Мы, значит, когда приехали, надо было где-то метров 200 осталось. Вот, они говорят, ну что, говорит, кто пойдет там свистеть, терать, Боря, мы там пришли и все. Саша так посмотрел на все это дело. Говорит, так, стойте здесь, пойду я. Подходит Саша, ну, наверное, 2-3 минуты подходит. Тишина. Он на эту калитку вот так облокотился что-то, и что-то собака собакой там. Ложись, я тебе сказал. Я удивился только одному. Не то, что собака. Я увидел впервые глаза Бори Александрова, хозяина. Это впервые за всю мою жизнь она рвала всех от и до. Саша мог с этой собакой договориться. Ну, тихонечко. Вот там такая беседка стояла, мы в эту беседочку и все. И это вот собака вот так. Все. Он говорит, Боря, я тебя прошу, лучше завяжи где-нибудь. Путина это. Конечно, Боря ее завязал, но мало что, мы... это же собака, с ней не договоришься. За эти 6-7 часов, что мы до вечера просидели у Бори, <laughs> мы собаку не слышали. Это был эпизод, который киностудия вся потом гремела. В 1978 году Фортуна нарешті сделает Александру подарунок. Его затвердить на роль у культовой картины Станислава Говорухина. Место встречи изменить не можно. Я говорю, Саша, а вот как ты попал? Ну и он просто так вышли покурить с Говорухинами и все. А ты читаешь, например, э -э, не слева, а справа. Вот, Саша, читаю. Читаешь? А ну давай. И вот они с этими словами полвечера пробыли. Он говорит, ты знаешь, я не знаю, какой ты актер, кого-то будешь у меня в кино играть, но ты мне этим интересен. А второе, то, что это еще сильно подтвердило, у Саши был любимый артист, это он, ну как, это его был идеал. Борис Федорович Андреев. І коли він це розказав він сказав, Саша – артист. Зйомки фільму тривали півтора року. Головною скрипкою акторського ансамблю картини був, звичайно, Володимир Висоцький. Це була його найбільша робота в кіно і, на жаль, остання. Та навіть зважаючи на зайнятість і авторитет Висоцького, Олександр не терпів його неорганізованість на зйомках. Покойний Лев Алексєвич Перфіла розказував. Це був єдиний актор, Который мог сделать замечание Высоцкому. А почему, говорит, вы опаздываете? А почему, извините, вся съемочная группа должна вас ждать? Ну а почему? Ну, Высоцкий бы, вы, ну, Бар, ну певец, Ну, Гамлет вы. Почему? Вот это тоже была черта Саши. Вот он не боялся. А Саша, он просто был очень железный человек, у него была просто дисциплина. Все, вся съемочная группа боялась только одного, что сейчас Высоцкий хлопнет дверями, потому что у него главная роль, а у Саши там небольшая. И уже когда не стало Владимира Семеновича Высоцкого, и какая-то его женщина по телефону достает Сашенька, вас зовут в гостиницу, там вам звонят Саша, это я говорю, тебя что на съемке. Да ты понимаешь, о Высоцком пишут книгу и хотят у, у каждого актера хотя бы ну, узнать интервью какое-то или хотя бы рассказать. А Саша говорит, ну что я могу сказать? Ну я ругался с ним. И на съемочной площадке. Ну, ну что я буду, меньше, ну я не хочу. Ну, мы ругались. Ну, что я должен себя, так сказать, перегинать? Ну, почему я это должен? Ну, не любил я его, Миша. Не любил. И вот он тоже отказывался. Это просто говорит о его порядочности и о его характере. Вот он не мог, так сказать, понимаете, лавировать, как щука. Да я бачу, что тебе нема никакого дела. Я тому цыгану до лошади. Гарна девка. Только она не для Тараскина. Дуже он швидкий, как той хвейрверк. Яко на за і теж не нужна. Покажи характер. Фільм Місце зустрічі змінити не можна став бестселером. Та Олександр чекав від нього не слави, а цікавих перспектив. Однак в акторській кар'єрі Мілютіна кардинально нічого не змінилося. Як і раніше, йому діставалися незначні ролі партизан, міліціонерів, колгоспників, водіїв. На нього надо було писати, знайти йому характер, щоб відбувалося. растворение актера в образной задаче. Чтобы уже не был Милютин, а был тот персонаж, которого он изображает, он умел это делать. Та Милютин не нарекав на долю, бо не сидит сидеть без дела, хотя бы якого. Интересовался разными вещами, много что вмів робити. Я когда к ним приходила в гости, я обалдевала от этой чистоты, от этой плиточки, которая была выложена просто филигранная. И когда заходишь в туалет, зажигается свет и музыка. Это все Саша сделал. У него были табуреточки, которые он сам делал, и у него был буфет, он все выпиливал сам. Он потрясающе водил машину. Плюс ко всему он ее сам ремонтировал. И читал, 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 читал. Многие, когда хотели какие-то с ним решать вопросы, они думают, а ну, давайте что-нибудь насчет литературы. Сашенька, а ты там не считал случайно, вот такая новая книга поступила? О Лесе Терентьевиче Гончара. Так-так, кто там, что там? И вот в этой книге начинали с ним какой то знаете, дальше уже вести общение, дальше. Очень был порядочный. Саша всегда вот у меня вызывал чувство надежности. Никто-то, как он, мог прийти на помощь. Вот Саша этому, а у него «Жигули» было. Он от Союза кинематографистов получил. И он это «Жигули» использовал не только как для себя там на рынок поехать. то куда мы там, на рыбалку? Он приезжал в театр киноактера. Воронин говорит, Слава, это Сашенька, проблема. Надо вот поехать за художником, потому что через два дня спектакль, декорации. Слава, о чем ты говоришь? Я тебе на бенз... Не надо, какой бензин. Я куда? Ой, там в институт куда то он ехал. Никогда не занимался какими-то, вот знаете, делами карьеры, чтобы карьеру делать. Он никогда не лез в партию. Никогда он не был подкупен. Этот человек имел свою позицию, имел свою точку зрения. Он был независим. Самым Милютину, как никому, коллеги доверяли вырешение спирных трудовых питань у так званей конфликтной комиссии. Это по представителю. От, а, допустим, от монтажного, от слесарного цеха, от макетного цеха, от операторского, от режиссерского, от актерского. И вот туда из 90 актеров 100% проголосовало, чтобы ходил Саша Милютин. Потому что знали, там, где будет Саша, все будет как положено, по-честному. Он был справедлив до, до, до мозга костей. А життя приготовило актеру чергове выпробования. У них в доме на Новый год умерла на свой день рождения 1 января наша актриса Лиля Дзюба в 40 лет. Они жили рядом. И Милютины пригласили одинокую Лилю Дзюбу. Утром Галя встает и говорит, Лилия, давай вставай, значит, завтракать. Лилия молчит. Она подходит, Лилия мертвая. Они были в таком шоке оба. И причем мне Галя говорит, ты знаешь, это, это плохое предзнаменование. У них была после всего, значит, вообще идея эту квартиру оставить, поменяться, продать. Но ничего этого они не сделали. Потому что со временем прошла эта острота восприятия. Но на них это очень повлияло. А дальше безработица, наша потрясающая перестройка. И совершенно другая пара, совершенно другой образ жизни. И драма страшная, жуткая. Они стали покупать водку, запираться. А отгораживаться от всего света им не дозвонишься, Стучишь, не откроют. 4-5 дней или неделю. От, отключка от всего мира. И вот тут мы начали бить тревогу. Ребята, что вы делаете? Конечно, все отрицается. Что вы выдумываете? Рядом с актером всегда должна быть женщина, которая бы за этим бы смотрела, которая бы могла его уберечь от этого дела. А если ее еще и жена позволяет, то тогда все, тогда, тогда смерть. Это ж она его приучила к этой рюмке. Вот принесет бутылку, думаю, выпьет одна, все. А половину, может быть, как-то будет, знаете, как помогал в этом ей. Саша при всем том, что вот он производил такое впечатление, он очень мягкий был, он какой-то такой, как ребенок был большой. Несмотря как это было, Саша мог всегда сказать и защитить свою жену Галю. Это моя супруга. Да, к сожалению, такая она, но она моя. С немалыми лютиной в 90-х. Та кожна чергова прохідна роль ще більше загострювала у серці Олександра біль незатребуваності і невдалої долі. Не жалівся лише при медичному огляді лікарі виявили у нього постінфарктні рубці. Года за два до смерті він вот знаєш, ліда при всій моїй моєї любові до цієї професії. Як я жалею, що я бросив професію монтажника в сутки? ты не представляешь, какое ощущение там наверху. Тем более, когда там качает, он говорит, ты не представляешь, какая там сила ветра. Говорит, ощущение полета, чего, говорит, я давно не испытывал в этой профессии. У своей 45 Александр Милютин выглядал в томленном життя. Я видела, насколько он стал безразличен ко всему. Ничего не волновало его. Полное опустошение души. И я всегда думала, Боже, такой красавец, такая фактура, такой талантливчик. Что делает или жизнь, или время, или обстоятельства, или все в купе. Когда он был в запуске, или хотя бы планы были, он жил. Нету. Быстренько к стаканчику потянусь. И І вот эти стакани, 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 стакани 46 літрів не стала. Серце Олександра Мілютіна зупинилося 14 березня 1993 року. Його дружина Галина Нехаєвська жила ще два роки, повільно вбиваючи себе алкоголем. його хоронили, вона не плакала над могилою. А зачем? Я Як нього прийду? І я пам'ятаю, як Галя сиділа в чорному платке. И она вот эти как-то как, как за... заклинания повторяла вот это Саша, прости меня, Саша, прости меня вот так. Галина приедналася до своего Саши на небе 9 квітня 1995 року. На небесах могли бы подождать еще. мог могли бы еще очень много сделать. Если бы рядом с ним был человек, который бы ценил его Божий дар актерский, ценил и берег я думаю, что мы бы еще имели много интересных работ в исполнении Великого. Жаль, этого человека просто не оказалось рядом в трудную минуту. Не оказалось. Подпишись.